Журавль и цапля. Жили-были журавль да цапля, построили себе по концам болота избушки. Журавлю показалось скучно жить одному, и задумал он жениться. «Давай пойду посватаюсь к цапле», — пошел журавль, тяп-тяп, 7 верст болота месил. Приходит и говорит: «Дома ли цапля?» «Дома». «Выйдь за меня замуж». «Нет, журавль, не пойду за тебя замуж. У тебя ноги долги, платье коротко, прокормить жену нечем. Ступай прочь, долговязый». Журавль как не солоно похлебал, ушел домой. Цапля после раздумалась и сказала: «Чем жить одной, лучше пойду замуж за журавля». Приходит к журавлю, говорит: «Журавль, возьми меня замуж». «Нет, цапля, мне тебя не надо, не хочу жениться, не беру тебя замуж, убирайся». Цапля заплакала от стыда и воротилась назад. Журавль раздумался и сказал: «Напрасно не взял за себя цаплю. Ведь одному-то скучно. Пойду и теперь возьму ее замуж». Приходит и говорит: «Цапля, а я вздумал на тебе жениться. Поди за меня». «Нет, долговязый, не иду за тебя замуж». Пошел журавль домой. Тут цапля раздумала: «Зачем отказала такому молодцу? Одной-то жить не весело. Лучше за журавля пойду». Приходит свататься, а журавль не хочет. Вот так-то и ходят они по сю пору, один к другому свататься, да никак не женится.